Нещодавно давно ми говорили про те, що частина замовлень на ремонт заморожені. Саме тому що тепловози належать підприємствам з Донбасу. Можливо, ця подія є свідченням того, що ситуація потроху стабілізується. Хочеться вірити в те, що це цей одним із сигналів, що все-таки кошмар. все-таки на оболь, потому что... начинает все-таки работать экономика, там война. Значит, это признак того, что война заканчивается. Очень хочется в это верить, что так она и будет. Тем больше, что цей замовник – давний партнер «Миколаевцев». Мы уже порядка 10 лет сотрудничаем с николаевским тепловозоремонтным заводом». поначалу ремонтировали дизеля, гидропередачи. Потом ремонтировали ТГМ-4 тепловозы и вот первый тепловоз М-62 модернизируем установкой нового дизеля. Произведена полная, полный капремонт тепловоза, замена электропроводки, электромашин, установлен новый дизель. До еще такую грунтовную модернизацию тепловозы тепловозоремонтники провели впервые. Соответственно, много пришлось переделывать, это новые схемы, новая проводка, новое все. Ну, такую работу раньше делал только один завод. Тот завод сегодня в состоянии банкрота. И, собственно, вот можно считать, что мы в этом плане передовики. Потому что работа нестандартная, работа требовала определенных конструкторских решений. Ну, получилось, сделали. Сделано качественно, покрашено красиво. Все. Как положено, с нашим логотипом уже мы предприятие Метинвеста, поэтому все с нашим логотипом, все в соответствии с нашим за... заказом, скажем так. Технические параметры в принципе в норме, там немного мощность подрегулируют, но это все производится на реостате, как раз для этого оно и выполняется. Так что он спокойно уже может работать на вывозной работе на нашем предприятии. Вывозят готовую продукцию и многие работают на вывозке доменного шлака, на шлакопереработку. И они там очень востребованы в данный момент. Мы его ждем, чем быстрее, тем лучше, чтобы он был закончен. І якщо найкраще сподівання замовників і миколаївців справдяться, попереду багато спільної роботи. У планах у нас ще два тепловози тут знаходяться три, 7 і 2014. Йому такий же ремонт буде проведено і тим двом тепловозом. Ну, а на следующему поспішові, у нас ще три тепловози є. Ну Там вже як тендер, хто виграє, ну, я сподіваюся, що. Мы продолжим работу здесь с Николаевским теплозаремонтным заводом. Он самый, можно сказать, высококачественную работу делает из всех предприятий, с которыми мы работали. Здесь самая качественная работа.